тебя и так слышу. Видишь дерево срубленное наверху? Вот тут я. Иди к нему. Я за тобой. Эй! Я за тобой, поверни. Чего? Да. Хорошо. Убили наших? Нашего убили. Да подожди. Ну. Хорошо, пускай тогда их сюда. Ну, отправь. Это эхо. Вообще что-нибудь надо кому-нибудь? А то мы только бы... Но... Я. Да, и он. Ну, это на фане, ну. Он в мертвяке где-то. Мы вот тут, ебать, сидим. Скучаем. Пошукай. Ну. У них конвейер находится, блядь, ровно, куда я показываю рукой, тут конец полигона. Ну, Я я. сам вообще вот так вот колец включается. Ну. И база находится вот здесь, блядь, вот снимать сейчас. В этой космонавте там. Ну. Собирать своих людей, вдвоем. Хорошо. Собирать всех остальных, попробуй собрать космонавт. Нет. Блядь, Пускай. Зеленый, пускай. Зеленый, пускай. Вот так. Эхо, прием. Эхо. Тихо. Эхо. Эхо. Смотри. Вот. Давай. Вот. Мы пока все. Нас пока где нет. собрал? Ну да. Двигать сюда. В том направлении, как лучше всего сейчас. Ну пошли мы попробуем. Ну а то нам скучно, мы тут уже... Ну. Окей. Рассосались. Тихо. Гляньте сзади. Вот. Короче, рассосались.
бой. Принято. Ну что, как контакт? Вот так тебе идет наверх. Вот прям передо мной раненый чувак. Надо добить. Что? Аккуратно, вот там к тебе кто-то поднимался. Кричи! Жить дольше будешь. Но ты же раненый, я знаю, ну. Я тебя добить хочу просто. Чувак, высуни руку, я в нее выстрелю, ну. Стрельба по-сомалийски запрещена, если. Стрельба по-сомалийски запрещена. И тебя кто-то лечил? Как ты ожил? Ты же раненый. Кто к тебе прибегал? Хера. Ох. Что? С удовольствием поменяемся. У нас тут контакты. С удовольствием. Вот, надо добить его. Все. Эхо. Идем на гору.
Дельта меняем. Эхо идет на горку, да. Ебать. Давай, занимайте позицию. Не. Я думал, кто-нибудь не 5, да? Все, занимай. Там же наши должны сидеть. А он убит уже, все. Там же наши должны сидеть. Под... Эхо, смотри тут зеленый. Потому что зеленого тут убили. Ну, охереть, там же и бета сидели как. Это эти. Да. 4 Чарли. Ну что, Чарли? Фронт они уже. Давай. А, ты проползешь? Нет? Блин, ты так залезал прямо на мой бит. За какие? Хера они подпустили. Вот так, вот так. Ты видел, хера они его подпустили. Давай, Попов. Так, это убитый уходит. Давай, ползи. Что? Тебя убили? Все, иди давай. Кричи раненый громче, тут бой идет. Все, иди, мертвяк, все. Что это? Вот, все, давай, мы все здесь. Ты должен доползти до забора. Да. Не говорите, что вы Отто убили. Отто, ты жив? Отто жив, нет? Наш ранен?
надо пока с третьего пойдем на второе. И со второго на первое. Молодец, типа мне. Я это самое, я... У тебя вторичка есть? Ну, когда... И что? Едет, нужен! Давай. Ну, беги давай. Да, ёпта. Я не буду идти. Подавление, дай? Тихо. Побежал, побежал. Кройте тут угол, что? Так, угол. Блин, меня не подхуят. А ты второго перевязал? Второго? Да. Вот. Наши? Нет, третий. Пиздец. Первый, стой, первые говорят враг, остальные идут. Что? Попали в цель? Не, не попали. Попали. Дай пулю. Попали, попали? Тебе в жопу, походу, попали. Бежи. И опять я твою ногу буду спасать. Блядь. Я не ту тряпку сюда несу. Ну, эту. Та-да-да-та-да. Давай по пальцу. Охуенно, попала пуля. 762. Палец пришить. Я тоже. Я бензин вот. Все, забирай. Как всем показывать? Тихо, тихо. Да он пройдет, чем мы стадом побежим. А? Наемник тишина? Не знаю. Справа, в елках, да? А, да, да. Что? Это здание? Спасать нашего надо. Оттащи его.